наши дни. Пот втающий я завоет лился к сосне, не помнящей войны. Я изможденный прислонился на 258-ю. Несли венки, несли цветы на высоту для нас святую, на высоту для нас святую, не до весенней красоты, не до весенней красоты. А солнце светит много лет над местом, где погибли сотни. Вот здесь войну погиб мой дед под неприступною высоткой. Тут время петли изменило, поверьте, не шутил бы этим. Как будто взрыв трех тонн тратила, как будто взрыв трех тонн тратила, я очутился в 43-м. Снег, холод, мац, осколки мин. А под другой сосной дед Леня, хотя какой тогда дед, блин, отцу 16, он в колонии. Табак в общинном теплом полушубке, довольный, видимо, судьбой. Табак солдатский фронтовой скрутил большую самокрутку. Вот довоюет и в бараке, в мары к сынишке и жене. Ну а пока опять атаки, конца ведь нет еще войне. Вот докурил на штурм вперед свой автомат, груди поближе. За мать Россию, за народ, за мать Россию, за народ. С высотки очереди лижут, с высотки очереди лижут. И фриц его опередил. Мой дед как будто бы споткнулся, он этот фриц меня убил, и я в кровавый снег уткнулся. Долина славы, наши дни, нет ни видения и ни бред. В сосне непомнящей войны, в сосне непомнящей войны, осколок мины, страшный след, осколок мины, страшный след. Спасибо.